Что у нас сегодня? Стиральная машина Мили не заливает и стучит. Перебрал всю систему залива. Сейчас будем пробовать запускать. Так, что тут у нас еще? Амортизаторы. Убиты в ноль. Даже бак слетел с пружины. Так, амортизаторы заменил. Теперь ничего у нас не ходит. Бак стоит отлично. И сейчас вот этот патрубок загерметизируем, потому что он уже вот течет сильно. Так, все у нас готово. Воду заливает, стирает. Патрубок загерметизирован. Амортизаторы заменены. Все замечательно.